Казалось бы, простое слово «бабушка», но как оно особенно звучит. В нем лучик солнца и гора оладушек, в нем сказка детства ласково журчит, в нем чуткое внимание и нежность, улыбки свет, тепло любимых рук. Бегут года, но все же, как и прежде, ты, бабушка, мой самый верный друг. Спасибо за терпение и заботу, здоровья тебе, милая моя, на долгие и радостные годы большого счастья пожелаю я.